Да-да. Эта история как раз про барабан. Ну и про Бумчика, конечно, тоже. Вон он, Бумчик, идет по дорожке, поет песенку. Значит, сейчас все и начнется. Я хочу попеть немножко. Я хочу. А песенка моя почему-то не получается. А вот почему. Потому что у меня нет барабана. Если бы у меня был барабан, я бы такую песенку сочинил. Я бы ее так пробарабанил. Вон у рыбака Савукиноса есть большой барабан. Ему, конечно, хорошо. Днем он ловит рыбу, а вечером играет на барабане, и дети поют и веселятся. А я совсем не веселюсь. А что ж мне веселиться, если это не я на барабане играю, а наоборот, рыбак Савукинов? Барабан мой стук да стук, становитесь, дети, в круг. Раз, и два, и три, четыре, шире двери отворили. Раз, два, три, четыре, пять, начинаем танцевать. Жил в лесу у нас медведь, он любил частушки петь. Только он раскроет рот, разбегается народ. Поросенка мы купили и пшеном его кормили. Он в субботу рано встал, кукарекать громко стал. На болоте две лягушки жарят веники в катушке, воду в ступе запекают, утку в гости поджидают. Ну, вот, слышали? И вечером... Барабан! Барабанчик! Барабаша! Ты спишь, что ли? Ты сердишься, барабашончик? Не сердись, пожалуйста. У меня срочное, важное дело. А, спрашиваешь, какое дело? Вот какое. Мне кажется, барабанчик, такое у меня впечатление, что тебе надоело дремать здесь на травке, и что тебе хочется поскорее перекатиться прямо к моему домику, и чтобы там я немножечко в тебя побарабаню. А? Согласен, говоришь? Я так и знал. Давай, давай тогда скорее покатимся по дорожке. Раз, два, взяли! И покатились они по дорожке к калитке, а потом уж начали катиться прямо по улице и довольно быстро докатились до Бумчикова дома. Тут Бумчик принес маленькую скамеечку и большую палку и принялся громко барабанить. Скоро все люди в нашей деревне проснулись от того, что уж очень сильно грохотал за окнами гром. Видно, начиналась страшная гроза. Скорее закрывайте окна и двери! Что касается меня, то я еще и глаза закрою и залезу под одеяло, чтобы молния в меня случайно не ударила. Гроза бушевала и утром. Рыбаки не пошли в море ловить рыбу. Гром грохочет в вышине, рыбки прячутся на дне. При такой погоде мы потопим лодки. Дети не учились в школе. Зачем нам бегать под дождем? Грозу мы дома переждем. А почтальон не разносил писем. Стоит выйти мне, поверьте, хоть на несколько минут. Все открытки, все конверты непременно уплывут. И тогда они, наверное, к адресатам не дойдут. Где же эта самая гроза?
Чего-то я такого ничего не замечаю, кроме Бумчика, который сидит на скамеечке и колотит в мой барабан. В самом деле это наш Бумчик на барабане играет и песенку поет. Кошки шмыгнули в подвал. Кто же так их напугал? Что за грозный марширует великан? Град гремит, грохочет гром. Это просто под окном. Мальчик песенку поет про барабан. Барабанить нелегко. Град гремит, грохочет гром. Это просто под окном. Мальчик песенку поет про барабан. Барабанит в песне Влад. Не умеют все подряд. Барабану же не хочется молчать. И, наверное, потому ты понравишься ему, если сам на нем научишься играть. Барабанить нелегко. И, наверное, потому ты понравишься ему, если сам на нем научишься играть.